Друзья, Ну зачем? друзья, мы сейчас находимся в лодке. В лодке. В Брюгге. В Брюгге, На да. канале. Обратите внимание, вот это наша лодка. Там, да, постоянно. А это наш обогреватель, а это канал, да. Канал в Брюгге. Да, мы решили нетрадиционно как бы поночевать в Брюгге. Вот, это как бы настоящая лодка для настоящих путешественников. Вот, видите. Согласитесь, это круто, да? Я так считаю. Всем.